Так, ну что, первым делом техника безопасности, как мы всегда говорим, блин. На шум, на шорох не стреляем. Стреляем только по ясно видимой цели. Потому что, ну, всяко бывает. По номерам не шаримся, потому что, допустим, кто-то стрельнул по зверю, даже сам стрельнул по зверю и идешь глядеть. Не надо глядеть, потом, если что, вместе все поглядим с собаками. А в этот момент там соседний номер увидит движение, может и лупануть. Стреляем 40. Ну не тоже с похмелья, мало ли, блин, ты пошел, как говорим, вдоль стрелковой линии не стреляем, а ты в это время поперся 50 шагов, грубо говоря, посмотреть, упал этот лось или там кабан, или не упал. 45 градусов перед собой, 45 градусов за собой стреляем. Стреляем бык, рогач, корову не трогаем, потому что лося, хожу по лесу, лося очень мало, вообще реально мало. Вчера день отлазили, блин, один подъем был всего. Ранее у нас все время мигрируют, зимой, к весне только появляются. Кабан, стреляем, если идет стадо, свинью не трогаем, пусть проходит, остальных стреляем. Лицензии много, можно стрелять. Да, она всегда первая, то есть ее пропустил, второго, третьего можешь стрелять. Медведь, если выскочит, тоже стреляем. Опять же, всегда говорю, большая просьба, если получился такой подранок явно. Или вышел там недалеко, там кабан, лось, там стал удобно, не бежит, а стал удобно. Постарайтесь отбить задом. Собаки все молодые, надо как-то их притравливать. Пока не будет у них именно вот такой притравки, что вот они там поездили на подранке, нормально они работать не будут. В загоне можешь шуметь, стрелять, птичка там без разницы. И в загоне стреляем, какая разница, если возможность есть, потому что ну, не факт, что он пойдет на ноги. Вчера он тоже, ребята втроем стояли, блин, вроде 200 метров от них вот так вот подняли лося. Он так полукруг около них и все, ушел, как и вы видели этого лося. Вот. Что еще сказать? Ну, ждем команды и не снимаемся, потому что я уже говорил, один загончик вышел, второй не вышел. Также слушаем команды по рации. Чтобы не было, как в тот раз у нас чуть получилось, мы смещаемся, в итоге не сместились, можно было по кабанчикам стрелять. Давай подумаем, куда едем. Может, в ту сторону Форт Фигор. Потому что тут ну, как бы уже толкемся уже с месяца, наверное. Что-то чуть есть, попадается. Вот. Ну, подрасшугали. А там, в принципе, загоны мы вообще еще не делаем. А там поглядим, если что, может, залазим с правой стороны. Потом. Да, еще садимся. Так, Юлян, в виде дара. Так, Сань.
Вот. Так ловят сыроедов. Внутри приманка. На вид. Они туда залезают и вылезти не могут. Вон шел, а он взял, вылетел на поле, я думал, сейчас пойдет на номера, потом опять в лес и по выкрутам. Кто-то был. Ну, он у меня что-то тоже в одном месте засуетился. То есть я смотрю расстояние, пик у нас 500, 600. Блять, я зашел, там хватает, там столько воды, мне все надо. У него это не хватает, не хватает. Краем, чих, на полем, думаю, ну все, к номерам. Сейчас как раз смотрю номер там. Он быстрее тебя получается, видишь? И туда вот так чуть-чуть хорошую не сделал. По развалу, чтобы поправить. Женька стоит, сейчас собака катается. На Женьку все, я уже думаю, все. Ночные следы. Где-то они здесь могут быть. Кабаны. Уважаемые подписчики, вот мы сегодня опять в лесу. Ночью был дождик, сыровато. Уже вот приобрели вот такие сапоги. Сами они вот Эва. То есть, ну вот, пена, грубо говоря. Хорошие сапоги с этим.
Подошва вот хорошая, уже сделана, усиленная. И что мне нравится, вот мягкий верх. Когда сухо, я их просто заворачиваю, хожу. Как сегодня сыро, отвернул, они легкие, не мешают. Ногам тепло, сухо. И идешь, то есть вот трава высокая, мокрая, ноги постоянно сухие. Дарю вот. То есть удобно. Здесь вот наколенник у них такой вот проклеен. Удобно очень. Здесь вот резинки. Милое дело, вот так вот. Не только для охоты, и рыбакам, и в принципе и в грибы, в ягоды вот так вот. Милое дело. Легкие, удобные. Так что вот так. Пойдем дальше. Сейчас вот делаем загончик. В первом загоне косулька выскочила. Лицензии нет, не трогали. Косулю мы. На втором, правда, видимо, подшумели, как становились. Был лосик, около номеров потрещал, Дареныш его крутанул, но не вышел на номера, так получилось. Сейчас вот делаем, получается, у нас третий загон. Сегодня к нам приехал в гости с Твери Саша Зернов с Яриком. Вот он правее идет, кричит. Тоже молодец, кобелек у него такой. Живой, энергичный, тоже бегает, все нюхает. Вот. Загонная охота, то есть как бы он приехал, хоть хочу посмотреть, как собака себя будет вести. Кобель молодец. Ой, парень много сегодня видели. Такой тут повальчик. Там все сплошь. Я. Вот. Одного вот, не знаю, ну чуть подальше, вот между вами, вот человек. Блять, как его стрелять? Вот он сидит, вверх слетел. Я думал, успею перезарядиться. Вот кто накаркал. Ну чё, кого лаял собака Тайка? Блин, ну она выскочила на поле, она ушла, она за кем-то шла. Хуй его знает. Ты видел, она именно ушла от меня насколько? Ну, она, видишь, что-то сейчас видел. Она сейчас стала что-то это валяться на спине, рычить там что-то все, блин, что это она делает, не пойму. Как знаешь, когда она говно закапывает, примерно так же, только, блин. До этого так не вела себя. Она вела себя вот так вот это, когда она Снимаешь? забродивший этот сок березовый выдавливала. Видишь, как надо? Малому дарю. Самая от меня ушла. Самый опасный. Она ушла. Я второй искал, нету. А вот здесь вот
канаву, сколько она, может, метров 100 отсюда, там ночные эти кабани. Ну он же мог и один бросить. Нет, там вот здесь вот 100 метров, вот этот, который первый овраг-то здоровый. Ну, вот в получается, нем одногодок этот рог или что? нашел. Это и вот ночные прям кабани покупки. Ну они кабаны, вот же говорю, мы вот я, как мы с тобой говорили, они остались 100% там со спины. Где ты сказал, что они лягут в тех елках, 100% они где-то там и остались. Там ну, следов много туда было, потому что ну здесь бы мы выгнали, мы орали троем так, что ты. Ори. Но мы вот не яблонь. Яблони раскопаны все. Остались. Сколько у вас там еще народу? Я и еще один карабин возле яблони. Но мы к речке спускаемся туда. Ну все, давай, спускайтесь, я уже, в принципе, там начинаю, мне 20 километров. Велик, Саня, давай начинаем. Поехали. Начинается 4-й загон. А? Начинается, говорю, 4-й загон. Последний. Рай. На сегодня. О, это не свежее, это подзамыто, чуть там свежее были. Прямо много свежих, то есть прям этих. Вчера такой ливень был. Ливень был не то слово. Все, нормально. Красота в лесу. Сегодня тихо, ветра нет, обалденно вообще. Сегодня брали одного дара. Больше собачек не брали. Один ошейник просто вешали на номера, чтобы видеть, куда идти. И один Саниного Ярика повесили. Поэтому сегодня такой у нас дареныш из наших собачек в лесу. Девчонки сегодня дома. У Аюхи течка еще не закончилась. Поэтому пока она немного выбыла из строя. Через неделю-две должна вернуться. Не, ну уже быстрее, наверное. Еще неделька где-то и все. Можно. В следующие выходные, я думаю, Аюха уже будет в лесу, в строю будет. А вчера товарищ тоже на сезон приезжает ко мне, привез двух своих собачек. Две европеечки, такие жучки. Кабанчика, лосика хорошо работают. А сегодня, в принципе, надо было, наверное, брать их, но навигации не было. Лишних ошейников. Кабанчику Баня сегодня нам бы, конечно, я думаю, нашли бы.
Они в паре хорошо облаивают. И вчера в первый же день уже показали. Ну да, одна вчера ушла уже за лосиком. На километр с лишним, потом сигнал прервался. Там, да, лес густой. Навигация чуть другая, может, из-за этого. Ах, сосенка какая, видишь? Одиноко стоящая. Красота. Туда деревья, сады сейчас будут. Пойдем, вот так. Посмотрим. Вот такой кабанчик под садами остался. Может, Мишка тоже может быть где-то недалеко от садов. Деревня большая была, даже еще после войны была. И молодых сосенок с нее рассеялось. Скоро будет сосновый лес тут уже. Вон сосны слева уже такие стоят. Сосенка. Сосенка обалденная, охуенная. Я все время любуюсь ей. Метров. Мы так чуть полукольцом, да, мы чуть вперед будем, чуть отрезать будем, потому что мы так вдоль дверь. Да. Собакам проще, у них полный привод. Все, закон оплачен. Не, идем. Собаки уже на данный момент плохо набегали. Уже за 30-ку. А удара по итогам 2 дней уже за 60. Загон закончится с ними. То есть это вопрос о том, что удар не захватит худой. Где-то был 2 дня 60 километров. Мы сегодня уже тоже прошли больше 16. Санька молодец, лапу порезала. Значит, одна лапа все равно держит, да? Да.
еще в третьем загоне еще умудрилась на километр от нас за зверем каким-то бежать. На 3 лапах. Надеялся, яблочко скушать. Вот без меня съели. Вот понакопали. Огонь яблочко. Все покопано, но все сразу. Ваня не веселились, раздал. Номера. Владимир, где кабан? Ускакал, да? Андрюха, снимайте. Ух, это куча. Так, медведь от души яблоками разгрузился. Давно уже, да. Андрюха, яблоки ты все съел? Да, теперь живот болит, и понесешь мне до машины. Я и вижу, кучу навалил, не перешагнешь. Ярик еще не вышел на номера. Даже это, теперь молния на штанах зашла. 36 250. Еще бегает. Сейчас поймаем 37 будет. Приближается на расстояние 160 метров. Было 700 сейчас. Так, вторая. Тоже 33,85, видишь? Так. Что у нас еще? Бойка. Ну, Бойко нет, это ж. Это Ярик. Вот Ярик набегал тоже. Бойка это 38 километров набегал сегодня. Ярик завис. Собачка. Молодец. Угу. Ну и мы сейчас скажу, сколько прошли. Мы вчера было, я обнулял. Юлян, лови Дара! Вчера оставалось почти 16 километров. Сейчас глянем, сколько вчера сегодня. Вот за 2 дня. Я. То есть 24. Да.